Красивый эндуро. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропал. Вот такое, ребят, вот будет видео коротенькое. Обнаружил я стук, когда колесо так жик-жик-жик делаешь. Думал, что это шкварня, так как 108 тысяч пробега, ничего там не трогал, ни мой механик ничего там не регулировал, блин. При поддержке Грипферон. Видосик. Вчера был 9 мая. Чтобы шкварня регулировать, ну, запотевание какое-то. Чтобы шкварня отрегулировать, нужно поискать, можно найти в любом магазине, либо в комплекте со шкварнями. Такой вот ключик. Но мы можем поискать. Поискал и нашел. Стоит он 450 рублей. Но если бы я знал, что он так выглядит, я бы его из головки, из какой-нибудь длинной, из древней, дедовской. У меня есть длинные головки. Кузнец сделал бы такую фигню. Ну ладно. Все, что нужно, мне оказалось, кроме вот этих, ну вот это все не нужно, оказалось с той стороны. Здесь вот такая анархия. О, отдам крутой штучки. С этой стороны был люфт. Я там не регулирую, ну, люфт в подшипнике, а не в шкварневом узле, как правильно сказать. И все рекомендуют гайку затянуть ломиком огромным там до конца и четверть обратно. Я как на телегах делал, так и сделал, подтянул на слух по усилию с колесом, как бы руки помнят, и все. Телеги ПТС-40, много колес снимали, ставили. Так что такая все. Стук, люфт ушел. Так что сейчас здесь еще на всякий случай чуть-чуть люфтчик такой есть еле видный. Чуть-чуть по оборотика проведу. Вот такой вот ключ у меня лежал. 55 КамАЗовский. Автодело техники. Пригодился, долго лежал. Но этот положу тоже, пусть будет. Вот такие вот дела. Смазки не было. В мотоцикле смазка там другая. Здесь она не будет работать. Там мотоцикл у меня водостойкая, чтобы вода вообще не набиралась. Здесь она такая не нужна. Вот шрус остался еще. До сих пор с Ладой 99. Не знаю, сколько лет прошло. Брал, не понадобилось, по-моему. Казалось, гайки на колесе откручены после шиномонтажа. Вот такие дела. Вот такое короткое видео. Сейчас занимаюсь мотоциклом. По гарантии. Мне вот такой аккумулятор дали. Спонсор Технопарк Центр и компания Борг. Это не моча, это солярка в автономку. Короче, ставлю. Там стоял, я загуглил, за 600 с чем-то рублей аккумулятор родной. Он сдох. Вот этот как будто дорогие духи, похоже, да? Ладненько, все, вот такой видосик. Всех с праздником, с Днем Победы. Вот такой внутренний мир. Болтики. Здесь вот так вот. Здесь вот так вот. Сейчас подтянем чуть-чуть и все обратно. Помню, обещал все про вас снимать, что происходит. Без вашего ведома, уважаемые подписчики, вот эту прокладочку, не помню вообще, там какие-то копейки стоят. Сын мне старший привез. Работает он в магазине УАЗ ГАЗ. Комплектом с этими, с колодцами. Ну, вот эту поставил
силиконовый, все забыл, здесь было в масле. Сейчас водичка чистая. Высохнет, капот оставляю открытый. Ну, теперь все.